Почему проще весной встречать и запускать семью в активный сезон с изолятой, с изолированными матками? Потому что очень часто бывает, если матка в свободном перемещении и активность такая постепенная, то в феврале чуть-чуть активность, ну, погодные условия позволяют небольшому облету, а только летная пчела вылетела, она полетала там небольшое количество дней и в небольшом количестве самих летных пчел. Это уже является стимулом для оживления, для начала активности по выращиванию расплода. Затем похолодало, затем снова какое-то окно в марте, оттепель и так далее. И мы встречаем уже нормальный очистительный облет при наличии там нескольких рамок расплода, в том числе и печатного. И очень часто этот расплод уже может быть в средних рамках или, или в тех, которые, ну, в общем, они непригодные. Так бы я их, если у меня в изоляторе матки, я делаю ревизию, сразу удаляю, потому что расплода нет. А пчеловоды, наблюдая эту картину, когда там, ну, фактически две трети рамки печатного расплода, а по краям либо либо следы экскрементов, либо плесневые, либо пергаза плесня, но уже все. Уже рука не поднимется и удалить эту рамку. И так она и остается. Остается и дальше, и дальше, только расплод печатный вышел, снова матка засеяла. И не факт, что в этих рамках может быть уже заложена какая-то условная патология. Поэтому изоляция весной встречаем мы, но одни плюсы. Матка в изоляторе при любой погоде, лишь бы сверху ни снег, ни дождь не падали, полная, полная разборка гнезда, перетасывал рамки, все, маток выпускаешь, обработал пища и начинается активный сезон.